Скажите, пожалуйста, как вас зовут? Кузнецов Елена Васильевна. Вы можете что-нибудь пояснить по поводу вот объекта, который располагается рядом с вами? И вот некоторые жители жалуются, что запах идет, невозможно mm -hmm. дышать, особенно в летний период. Да, там, я не знаю, находится производство, по-моему, переплавляет пластмассу. Потому что запах оттуда идет. помимо этого там КАМАЗы, мазы. То есть постоянно приезжают, да? Заправка находится прямо около моего забора. Uh -huh. Вот, а тут была утечка. Вот, насколько мне известно, рабочие сказали три тонны. А тут солярки. Вот. Ушло. затопил мне подвал, огород, вообще сарай полностью. Был все в солярке. Вот это покрыто. Ну, я по-соседски просто по-человечески подошла, говорю, Владимир, это самое. Игорь, говорю, вот так, так. Он говорит, я пришлю рабочих, сниму вот эту всю пленку. Вот. И это самое. Я тебе земли привезу, и все. У нас эти песочком посыплю. Но в концовки ничего. Я ему поверила на Так и ничего, земли я сама покупала. Но, однако, все равно ничего не растет на огороде. Плюс бочки, вот эту кислоту ну, с консервной моет. Тоже вода, жара на улице 30 градусов. А вода мне полный подвал. Ну а вот запихи, что жалуются, и жители. Пластмасса плавленый. Это часто бывает такое? Часто. Что, часто, да. Особенно, когда ветер наш Ну, вы какие-то тести понимали, обращались куда-то? Ну, куда Владимир Васильевич все время пишет, мы подписываем весь поселок. Но... Ну, вы знаете, что сейчас вот из Москвы в прокуратуру местную спустилось это письмо ну, да. в курсе, да? Да. Вот. И что, собственно, кроме вопросов, которые э, по письму, оказывается, у Владимира Васильевича возникают какие-то другие вопросы, которые. Мы вот воспринимаем просто как давление на человека. Вот. Ну что ж. Нет. Хорошо. Вы сказали, как вас зовут, представились? Да, да, да. Хорошо.